Камины с подъемным механизмом имеют одно очень важное преимущество, поэтому многие люди их выбирают. Их можно топить в открытом состоянии. Что для этого нужно? Первое. Это немного приподнять стекло для того, чтобы давление внутри топки стабилизировалось. После этого, когда достаточное количество воздуха пройдет в топку, мы можем поднимать стекло целиком. И ради этого звука люди готовы доплатить за подъемный механизм. Топки с подъемным механизмом, конечно же, стоят дороже, но они стоят того, потому что такого эффекта в закрытом камине не будет никогда.